Дорогие друзья, здравствуйте! Сегодня в нашем музее открывается выставочный комплекс «Война стучит в сердца. 1941 год». Эта выставка из фондов Астраханского музея-заповедника и посвящена первому году войны. Начиная повествование о 1941 годе, хотелось бы упомянуть, что все-таки 6 месяцев этого года были мирными. И поэтому экспозицию этой выставки открывают предметы, которые сложно отнести к военным предметам. Например, это денежные знаки, которые были в хождении в 1941 году на территории Советского Союза. Этими деньгами люди расплачивались в магазинах, получали зарплату, они откладывали наверняка их, ведь они не знали, что совсем скоро грянет война. Хотелось бы обратить ваше внимание на денежные знаки достоинством 1, 3, 5 и 10 червонцев. В декабре 1936 года 8-й Всесоюзный съезд Советов принял новую Конституцию. Казахская и Киргизская республики из автономных были преобразованы в союзные. Была ликвидирована Закавказская Федерация, и 3 республики Кавказа вошли в состав Советского Союза. Отныне появилось 11 витков на колосьях советского герба. И вот это изменение государственного устройства было решено отобразить на новых банкнотах. Обозначение номинала знаков повторяется на 11 языках союзных советских республик. Изменение в государственном устройстве почти совпало с важной вехой в жизни советского народа – 20-летней годовщиной Октябрьской революции. В честь этого юбилея на выпущенных билетах Госбанка Советского Союза был впервые помещен портрет Владимира Ильича Ленина. На этих и последующих денежных знаках перестали приводиться факсимильные подписи членов правления Государственного банка, работников Наркомата финансов и кассиров. Также изменения в гербе отразились и на этих государственных казначейских билетах. В этой связи в обращение поступили билеты образца 1938 года. Билеты имели номинал 1, 3 и 5 рублей. И как раз-таки сюжеты этих билетов отражали жизнь страны в этот период. На билете рублевого достоинства вы можете увидеть шахтера, который сжимает в руках отбойный молоток. Его взгляд, весь его облик подчеркивают напряженность созидательного труда людей этой важной профессии. Он трудится для укрепления экономического потенциала Советского Союза. Сюжет рисунка на государственном казначейском билете СССР достоинством в 3 рубля содержит следующую композицию. Это солдат в форме. Здесь мы даже можем видеть 2 красноармейца. И впервые в этом сюжете был применен новый вид композиции. Это боевое оружие в руках воина. И как раз-таки вот эта банкнота дает нам более четкое понимание той обстановки, которая происходила в мире и в которой существовало советское общество. Напряженная международная обстановка. Германия набирает обороты и шествует по миру. Конец 30-х годов в ощущении людей уже более воинственный. На банкноте номиналом 5 рублей мы видим изображение летчика на фоне самолета. Подобный сюжет отражал крупные достижения отечественной авиации и самолетостроения. Хотелось бы отметить, что все эти деньги находились в обращении в течение всей войны и в первые послевоенные годы, вплоть до денежной реформы 1947 года. Также на этой выставке представлены облигации и монеты 40-х годов. Великая Отечественная война, конечно же, способствовала появлению множества новых наград. В довоенный период наградная система Советского Союза не располагала таким разнообразием орденов
и медалей. На выставке «Война стучит в сердца» представлены ранние образцы советских наград. Например, вот этот орден – орден «Боевое Красное Знамя». Этот орден относится к раннему периоду, так как на его реверсе размещен нарезной штифт. Но обратите внимание, что орден «Боевое Красное Знамя» имеет также пятиугольную колодку. То есть это означает, что человек, обладавший этим орденом, самостоятельно переделал его после 1943 года, потому что именно 19 июня 1943 года был принят указ, который регламентировал носить все ордена, имеющие круглую и овальную форму, на левой стороне груди, на пятиугольных колодках. Также обратите внимание на две награды – за боевые заслуги и за отвагу. После 1943 года они стали оснащаться уже пятиугольными колодками, а на этих наградах вы можете видеть прямоугольную колодку, обтянутую лентой ордена. Отечественная пресса возвестила стране о начале Великой Отечественной войны. Здесь, в экспозиции этой выставки, вы можете видеть газету «Комсомольская правда» от 24 июня 1941 года. На первой полосе размещен портрет Иосифа Виссарионовича Сталина. Напечатано выступление по радио заместителя председателя Совета народных комиссаров, народного комиссара по иностранным делам Вячеслава Михайловича Молотова. И здесь же различные указы о введении военного положения и всеобщей мобилизации. Момент мобилизации на нашей выставке отображен с помощью вот этой справки из фондов Астраханского музея-заповедника. Справка была выдана нашему земляку Ковалеву. В справке указано, что он мобилизован на фронт 2 июля 1941 года, то есть буквально в первые дни войны. С началом войны промышленность перешла на военные рельсы. Перед ней стали новые масштабные задачи – обеспечить сражающийся фронт всем необходимым. В первую очередь речь, конечно, шла о производстве вооружения и обмундирования. В связи с тем, что в стране был дефицит алюминия, в первое время, в 1941 году, на заводах производили именно стеклянные фляжки, которые помещались в такой чехол. Затем, впоследствии, поняв неудобность этого предмета, перешли на производство алюминиевых фляжек. В 1941 году весь металл шел на производство вооружения. Поэтому именно военному времени характерно изготовление кустарным способом вот таких вот предметов кухонной утвари. Это кружка из фондов Астраханского музея-заповедника, изготовлена из обрезков отбракованной снарядной стали. В 1941 году художники молниеносно откликнулись на запрос страны, и первый плакат появился уже к вечеру 22 июня 1941 года. Художники-плакатисты своими емкими сюжетами призывали народ подняться на борьбу с врагом, давали надежду и развеивали миф о непобедимости фашистской армии. В экспозиционном поясе этой выставки представлен плакат под заголовком «Чему не бывать и что непременно будет». Он построен в формате вопрос-ответ. Авторы плаката, используя сюжетные зарисовки, задаются различными вопросами. Например, чего никогда не видел, чтоб зрячего вел слепец, чтоб сокола змей обидел, чтоб сдался врагу боец, чего никогда не слышал, чтоб лебедем взвился враг, чтоб гусь на охоту вышел, чтоб сдался народу враг. И далее, а что непременно будет? А быть морозу к зиме, а щуке быть на блюде, а Гитлеру быть в земле. Ну и центральный слоган этого плаката обнадеживающий. Чего не бывало сроду, чему никогда не стать, не быть под ярмом народу, не тронуться Волге вспять. Этот плакат был выпущен в 1941 году тиражом 70 тысяч
экземпляров. Далее выставка рассказывает нам об участии астраханцев в различных боевых операциях первого года войны. Документы и награды еще раз красноречиво подтверждают тезис о том, что наши земляки принимали участие во всех значимых сражениях и битвах Великой Отечественной войны. Призванные в 1941 году на срочную службу более 30 наших земляков попали на западную границу, в Брест, который первым принял удар врага. Это старшина роты 84-го стрелкового полка Курмангазиев, курсант полковой школы 44-го стрелкового полка Кушкаров, рядовой транспортной роты Мельников, лейтенант Гусанов. В фондах Астраханского музея-заповедника хранятся их личные предметы, коллекции. Это награды, документы, памятные медали. В послевоенные годы имена наших земляков, к счастью, не были забыты на Брестской земле. И их, уже седовласых мужчин, приглашали в Брест. Например, в экспозиции нашего музея вы можете видеть приглашение Мельникову от Брестского обкома Коммунистической партии Беларуси на открытие мемориального комплекса «Брестская крепость. Герой». Открытие состоялось в 1971 году. Сотрудники Музея обороны Брестской крепости регулярно поздравляли Тулигена Курмангазиева с праздником 9 мая и присылали ему эти открытки. На этой фотографии вы можете видеть, как ветеран Мельников встречается с пионерами города Бреста уже в послевоенное время, в 80-е годы. На этом фото вы можете видеть защитников Брестской крепости во втором ряду, третий слева, старшина роты 84-го стрелкового полка Тулиген Курмангазиев. В 1941 году враг стремительно прорывался вглубь страны. На центральном направлении разгорелось ожесточенное Смоленское сражение. В числе участников Смоленского сражения был наш земляк, командир отделения 206-го стрелкового полка 99-й стрелковой дивизии Ельчининов. Он участвовал в Смоленском сражении и, к сожалению, погиб годом позже, в 1942 году. Также на выставке представлены награды, документы нашего земляка, лейтенанта госбезопасности Петрухина. Прошу вас обратить внимание на эту юбилейную медаль «20 лет рабоче-крестьянской Красной Армии». В наши с вами дни это одна из очень редких наград периода Великой Отечественной войны. Также хотелось бы обратить ваше внимание на этого человека. Командир 692-й отдельной батареи 251-го отдельного арт-дивизиона Новороссийской военно-морской базы Черноморского флота Павел Петрович Балахонцев. Павел Петрович Балахонцев родился в Астрахани. Он был из семьи потомственного водника. Когда началась война, в 1941 году он попал именно в Севастополь. Тогда он был младшим лейтенантом артиллерии. Он оставался в Севастополе и тогда, когда советские войска вынуждены были оставить город. И он совместно с 6 матросами и 6 командирами продолжал вести бой на крохотном участке советской земли у Казачьей бухты. На выставке экспонируются эмблемы с головного убора Павла Петровича Балахонцева и прибор для управления артиллерийским огнем. В концепции выставки мы не обошли вниманием вклад врачей в общее дело победы. В 1941 году множество врачей было мобилизовано на войну, так как раненым бойцам нужны были их искусные руки, знания и опыт. Основная задача военных медиков – это сохранение жизни бойцов и как можно быстрее вернуть в строй раненых солдат. Наш земляк Аким Александрович Папаев был призван в июле 1941 года Астраханским областным военным комиссариатом. Он был врачом-терапевтом. В наградных документах Акима Александровича говорится, что он очень ответственно относился к своему делу, был чуток и внимателен к больным, за что больные неоднократно в своих письмах благодарили его.
На этой фотографии вы можете видеть Акима Александровича в окружении его молодых коллег в годы войны. Помимо того, что Папаев лечил больных, он очень умело руководил коллективом своих единомышленников. В экспозиции «Война стучит в сердца» 1941 год вы можете увидеть погоны военврача второго ранга Папаева и его заслуженные награды – орден «Красная звезда» и медаль «За боевые заслуги». Также в экспозиции этой выставки находится справка, в которой говорится, что Аким Александрович находится на военной службе по мобилизации в должности ординатора эвакогоспиталя 1346. Справка также подтверждала, что за ним в Астрахани сохраняется право на жилплощадь по адресу улица Советская, дом 10, квартира 24. Справка датирована 12 сентября 1941 года. Уроженец села Увары Камызякского района, механик-водитель танка Юрин Семен Афанасьевич, на фото он справа, был призван на фронт в 1941 году и прошел с боями до Германии. Был награжден 3 орденами «Красная звезда», медалями за оборону Сталинграда, за победу над Германией в Великой Отечественной войне, за взятие Кёнигсберга и за боевые заслуги. На выставке представлены документы, это удостоверение механика-водителя танка и командировочное предписание Семена Афанасьевича, а также интереснейший экспонат – минный осколок, которым в годы войны был ранен Юрин. Передать подъемный дух советского народа и вообще атмосферу 1941 года нам помогают эти сюжетные фотографии. На них изображены как батальные сцены сражений 1941 года, так и будни людей, которые остались в тылу. Они собирали теплые вещи для фронта. Дети собирают средства на танковую колонну. А здесь вы можете видеть детей из эвакуированных районов в 1941 году. Всем этим людям, которые остались в тылу, необходимо было обеспечивать сражающийся фронт всем необходимым и работать от темна до темна. Выставка «Война стучит в сердца» 1941 год будет доступна широкому кругу посетителей нашего музея до 3 мая 2021 года. Я благодарю вас за внимание. Всегда рады видеть вас в гостях.